Всем привет! Я рада видеть вас на своем канале. Меня зовут Таисия, я практикующий клинический психолог, и это видео посвящено теме сухого кашля, а именно психосоматике этого неприятного симптома. Дело в том, что вот буквально недавно я заболела, и у меня был как раз-таки вот такой изнуряющий, очень неприятный сухой кашель, когда ты заходишься в этом приступе кашля, когда слезятся глаза, ничего не откашливается. То есть такой непродуктивный кашель, очень мешающий хорошо жить, да, качественно жить, когда невозможно уснуть нормально перед сном, да, начинает усиливаться этот кашель. Очень-очень неприятная история. И поскольку я, помимо того, что просто психолог, да, на общие любые темы я веду консультации. Я также еще и специалист по психосоматике. Я решила все-таки докопаться до истины, понять, почему я вот с таким кашлем сейчас столкнулась, да, и что мне с ним делать дальше, да, как мне быстрее выздороветь. А на самом деле, когда мы разбираем что-то в психосоматике, то и понимаем истинную причину, и что-то с этим делаем, симптомы проходят очень-очень быстро. Также произошло и у меня. Как только я осознала и проговорила то, что меня волновало на тот момент, у меня кашель прошел, не соврать бы, но за пару дней, за пару-тройку, может быть, прям активный кашель прошел вот уже в этот день, то есть я уже перестала вот так вот заходиться, как это было вот накануне. На следующий день он был, но он стал гораздо более мягким и лучше откашливающимся. И вот уже третьи и последующие дни все, там уже быстро-быстро-быстро все закончилось. И это был просто уже не приступообразный кашель, да, когда вот ты не можешь не кашлять, а когда ты понимаешь, что некоторая мокрота скопилась, и нужно просто вот так сделать, и все. То есть очень легко отходящий такой отхаркивающийся кашель, который тоже очень быстро закончился. Вот, поэтому своим успешным кейсом и как отдельного симптома, да, потому что нельзя сказать, что сухой кашель это прям вот какой-то диагноз, но я думаю, что очень многие, особенно в холодные времена года, с ним сталкиваются, и это видео может быть для вас полезным. Давайте без лишних уже прелюдий перейдем непосредственно к психосоматике этого симптома. Если у вас начался сухой кашель, то я вас поздравляю, это уже фаза восстановления, то есть накануне того, как вы заболели, как у вас возник этот симптом, произошел выход из конфликтной ситуации, из внутреннего конфликта, в который вы вошли. Конфликт этот бронхиальный, да, то есть бронхи, это конфликт территории, то есть страха на территории, либо страха за свою территорию, и что-то на ней происходило такое, что вызывало в вас раздражение, ощущение того, что вас притесняют на вашей территории, что вас лишают вашей территории, да, что кто-то на вашей территории дышит вашим воздухом. Вот если буквально сказать, то это будет именно такая формулировка. Кто-то дышит, кто-то захватывает ваш воздух, кто-то не дает вам дышать спокойно. И вы чувствуете притеснение, да, мне нужно отстоять свою территорию, мне нужно каким-то образом отграничить ее, чтобы чувствовать себя в безопасности и спокойно, уверенно на своей территории. Это может быть не конкретная ситуация, когда кто-то претендует на вашу территорию, а это может быть лишь угроза, да, того, что это может начать происходить. Это может быть ощущение, что кто-то меня оттесняет, притесняет на моей территории, да, кто-то откачивает мой воздух, кто-то не дает мне свободно дышать на моей территории. И посредством сухого кашля я как бы отторгаю то, что мне мешает. То, что мне мешает на моей территории, я выталкиваю из себя, да, происходит вот такое отторжение. Я отталкиваю то, что меня притесняет на моей территории. Да, вот оно, выход уже, то есть что-то хорошее накануне того, как вам заболеть, произошло, и у вас начался кашель, то есть тело расслабилось и начинает выпускать, проигрывать вашу вот эту вот потребность в том, чтобы освободиться, да, освободить свою территорию, тело начинает выгружать, да, рассоздавать, начинается кашель.
Соответственно, как только вы понимаете, про что это в вашей жизни, кто вам что-то неприятное сказал, кто-то каким-то образом притеснил вас на вашей территории, либо возникла какая-то угроза этого притеснения, и вам захотелось избавиться от этого неприятного инцидента, и, например, накануне вы поговорили об этом с человеком, который на что-то там претендовал, а вам не хотелось этого, либо как-то ситуация сама разрешилась, вы выдохнули, и у вас пошел вот этот вот самый неприятный сухой кашель. Как только вы осознали, что это был за инцидент, что это была за угроза на вашей территории, которая мешала вам и вашему развитию, да, на этой территории, вы можете выразить чувства, то есть покричать, представить этого человека, эту ситуацию, и прям достать из себя все те чувства, эмоции, которые у вас тогда были, и прямо выкричить их из себя. Это делается очень легко, вы просто широко открываете рот, закрываете рот ладошкой, кричите изнутри, из живота. Любую гласную можно, да, если сложно начать прямо вот какие-то истошные крики издавать, да, то можно просто какую-то протяжную гласную, там, да, то есть просто взять и из тела ее вот так вот выкричить. Это очень хорошо помогает и от ларингита, да, если у вас помимо сухого кашля еще и нет голоса, да, пропал голос, очень быстро восстанавливается эта вся история голосовая. У меня об этом тоже есть видео, я оставлю ссылочку в описании к этому видео, можете посмотреть. Это может быть злость, да, что меня притесняют, тогда можно что-то побить, например, подушку, там, почему-то мягкому бейте, главное, да, чтобы ваши ручки были в целости и сохранности. Может быть, да, потопать ногами, потолкать, можно подойти к стене и прямо вот потолкать стену, вкладывая туда максимум своих сил, то есть я кого-то выталкиваю из своей территории, да, то есть прожить через тело вот эту свою эмоцию, это свое непринятие чего-то, что возникло как угроза, либо факт в вашей жизни. Вот такое короткое видео, но я надеюсь, что оно будет вам полезным. У меня действительно все быстро очень прошло, и это на самом деле очень классный такой момент, который можно поотслеживать, найти ситуацию, понять, про что это для вас, увидеть, какая у вас ценность в жизни, да, что мне важно, например, чтобы моя территория была вот такой, чтобы я на своей территории чувствовала себя вот так. Это очень важное знание для вас, про вас, которое вы можете в дальнейшем более спокойно, по-взрослому выстраивать в своей жизни таким образом, чтобы не вступать в этот внутренний конфликт. Вот, благодарю вас за просмотр. Если у вас есть какие-то вопросы, то, конечно, пишите о них в комментариях. Смотрите другие мои видео. Я надеюсь, что мы с вами будем и дальше двигаться в таком режиме взаимной пользы. Мне приятно, что вы меня смотрите, что вы комментируете, задаете вопросы, делитесь своими успехами, приходите на консультации. Я вам даю все, что знаю сама как профессионал, как человек, и мне важно давать эти знания в мир, чтобы мы с вами все становились здоровее, сильнее, счастливее и успешнее во всех смыслах этого слова. Благодарю вас еще раз, всего доброго и до новых встреч!